толк в инструментах, и особенно в последний период своей жизни он со страстью коллекционировал скрипки, альти, виолончели, гитары, в которых, кстати, тоже был исполнителем-виртуозом. И не только собирал, но и пытался достигнуть в квартетах инструментов, пытался достигнуть как бы единообразия тембрового звучания, создать как бы единую семью инструментов. И для этого иногда даже пытался менять лаку, даже как-то приспосабливать инструменты к себе по форме, рассказывать вот такие чудеса. Это, конечно, большая задача, потому что старые мастера, жившие за столом магазина, понимали, что такое сложность инструмента, Победы теперь с каким особым соединением первая. в звучании Дела должны давно эти минувших инструменты дней, предания обладать. старины глубокой. В толпе могучих сыновей, друзьями, победы высокой, Владимир песня первая. Дела давно минувших дней, предания старины глубокой. В толпе могучих сыновей, с друзьями, с призницей высокой, Владимир думает об этом, вот именно об этой стороне, одной из очень сложных сторон квартетного исполнительства. И надеемся, мы с вами Он все еще для меня человек. Да убил ли он? Он ли убил-то? Я сегодня была у Смердякова. Это ты, только ты убедил меня, что Дмитрий убийца! Ты! Вот так и довольно! Хватит! Я пойду. Куда же вы? Иван Федорович! Иван Федорович! Ступайте за ним, Алёха! Он помешанный! У него горячка! Бегите! Догоните его! Догоните! Иван! Постой! Погоди! Чего тебе? Велела бежать за мной, потому что я сумасшедший. Знаю, не Она, разумеется, ошибается. Но ты болен. Тебя очень больной лицо. А ты знаешь, Алексей, как сходит с ума? Нет, не знаю. А над самим собой можно наблюдать, что сходишь с ума? Мне кажется, что нельзя. Да неужто вы ничего не знали? А вы думали... На сотую долю не поверь. Сочинил ты, наверное. На это в своих показаниях подсудим. Чего? Ваше превосходительство, как та крестьянская девка. Помните? Скотов, скотов. Скотыны, скотов. Что вы этим хотите сказать? Все-таки взял.
И в этом вся мука его. И дай вам... Дядя Фонсон, ты нас... Иван, это он для тебя. Молюсь. Нет и бессмертия. А ведь не смерти же другого. Хотя бы и смерть. Это насчет давешних слов моих? Неужели ты считаешь и меня, как Дмитрия, способным пролить кровь отца? Что ты, брат? Никогда даже в мыслях у меня этого не было. Да я и Дмитрия не считаю. Спасибо хоть на это. Не знаю, Алексей.